Друзья, всем привет! Сегодня я вам расскажу про очень классную вещь, которую делает фирма Шоа. Это фотохромное стекло. Вот в такой вот оберточке оно продается. И видно, да, из картинок, что на ярком солнце оно при воздействии ультрафиолетовых лучей становится совсем темное, когда облачная погода оно становится такое средне-сереньким. И, соответственно, ночью и в темных условиях, там, если вы где-то едете долго в туннеле, то оно, соответственно, становится абсолютно прозрачным. Ну, вот как сейчас мы снимаем помещение, видите, оно абсолютно прозрачное. Вот, не меняет вообще никак цвет. Вот я такая, вот я за стеклом, все прозрачно. Подходит это стекло для шлемов Шои модели NXR, X-Spirit 3 и Reed. Это в основном вот эти вот шлемы, которые модели NXR и Reed. Они больше такие для езды по городу. X-Spirit 3 это гоночный шлем. Ну, для гонок обычно фотохромные стекла редко используют. Поэтому я советую это стекло использовать именно для езды по городу. Для туризма тоже хорошо, потому что нет возможности взять с собой несколько стекол, да, прозрачное, темное. Это всегда очень неудобно. Это стекло, оно подстраивается само под условия освещения, которые на улице. Вы можете выехать утром из дома, на улице яркое солнце, в обед затянуло все тучами, к вечеру вообще все потемнело, совсем пошел, может быть, даже дождь, и менять стекло нет возможности, а это стекло подстраивается все под все эти условия само. Это удобно. Давайте посмотрим, как это происходит на солнце. У нас, правда, сегодня тоже погода не с ярким солнцем, а пасмурное, но все равно стекло должно на это среагировать, потому что достаточно ярко. Когда мы выходим на улицу и видим, что даже нет яркого солнца, все равно хочется немножко щуриться. И видим, что стекло, оно приобретает все равно темный оттенок. Помещение оно было абсолютно прозрачным, а сейчас оно слегка серое. И уже гораздо приятнее смотреть по сторонам через это стекло, чем без него. Когда появляется яркое солнце, как вы понимаете, стекло темнеет капитально, да, и совсем становится темным. И наоборот, когда появляются тучи и солнце садится, оно опять становится прозрачным. Удобная штука, очень советую использовать с шлемами Шои.